Всех приветствую. Обзор, анализ, прогноз криптовалют. Давайте посмотрим, что у нас изменилось с прошлого прогноза. Глянем сегодня, как всегда, парочку графиков, интересные новости и статистические метрики. В плане метрик я покажу опять-таки два графика, которые в очередной раз демонстрируют, что мы находимся в районе дна. Долго останавливаться на этом не будем. Видели вы такое уже множество раз. На этот раз здесь трендовая линия на графике биткоина, и последние движения удерживают эту трендовую линию, не пробивая ее и не закрепляясь ниже. В 2017, 2018 и 2020 году было уже подобное. После того, как мы хорошенечко оттестируем эту трендовую линию, большая вероятность того, что мы направимся наверх, как это было на истории. На следующей метрике здесь аналогичная ситуация, только подтверждением дна является нижняя вот эта зона покупки. Так и написано. Buy. В 2014 году данный показатель успешно прогнозировал топ рынка, в 2015 году дно рынка, в 2018 году подтвердил разворот наверху в районе 20 тысяч, в 2019 совпало с разворотом от дна. 2021 год также хорошо отработал, в итоге это был потолок цены биткоина. И сейчас мы находимся даже ниже, чем находились на метрике ранее, тем самым усиливая сигнал того, что в конечном итоге велика вероятность, что отсюда мы направимся наверх. Хочу порекомендовать вам международную криптовалютную биржу BitGet, которая успешно работает уже с 2018 года. BitGet входит в топ лучших бирж мира по объему торгов деривативами по версии CoinMarketCap и CoinGecko. Биржа не поддерживает дискриминацию по национальному признаку и не накладывает ограничений только из-за факта проживания в той или иной стране, в том числе России и Беларуси. К тому же для торговли на споте и фьючах не нужно проходить процедуру KYC и подтверждать свою личность документами. Что касается торговли криптой, то на бирже есть несколько различных способов. Маржинальная торговля фьючерсами с расчетом в USDT, USDC, либо биткоине, эфириуме и рипле в качестве универсальной маржи. Есть классическая торговля на споте, но без комиссии. Есть сеточная торговля. Торговый бот будет 24/7 совершать сделки по заранее настроенному алгоритму, автоматически открывая позиции и фиксируя прибыль на малейших движениях рынка. Также есть копи-трейдинг. Можно просматривать статистику трейдеров, выбрать наиболее прибыльного и стабильного и подписаться на автоматическое повторение его сделок. Либо можно самому стать трейдером, на которого будут подписываться и дополнительно зарабатывать еще и на этом. Если же вы еще новичок, то можно начать торговать в разделе демо-трейдинг, не рискуя своими средствами, а используя демо-фьючерсы. Свою же крипту можно направить, например, в стейкинг, который будет приносить до 20% годовых пассивного дохода. Также на BitGet есть P2P площадка для удобного пополнения и вывода средств с помощью банковских карт без комиссии. Для тех, кто хочет максимально выгодно начать торговлю на бирже BitGet, в описании к видео есть ссылка, дающая кэшбэк в 20% на торговую комиссию. Регистрацией по ссылке вы также поддерживаете и мой канал, поэтому заранее благодарю. Регистрируйтесь по ссылке в описании и торгуйте на бирже BitGet. Экономические показатели на этой неделе продолжают выходить, половина из них уже вышла во вторник. Число выданных разрешений на строительство оказалось ниже, чем даже прогнозное значение, тем самым показав, что индексу доллара следует пойти ниже. Это хорошо для биткоина. В среду вышли показатели, которые друг друга нивелировали. Одни были за рост биткоина и падение индекса доллара, другие же наоборот. Поэтому примерно на тех же значениях и остались. Сегодня же у нас будут показатели в 16:30, это ВВП и число первичных заявок на получение пособия по безработице. И если же здесь будет заявок на пособие по безработице больше, чем прогноза, это, конечно же, плохо для доллара, что хорошо для биткоина. Если же наоборот, сами понимаете. По ВВП аналогичная ситуация. Если ВВП будет показывать рост, то это будет хорошо для бакса и плохо для битка. Теперь давайте посмотрим новости. Сегодня парочка Up FTX. Карлей Эллисон и Гэри Ван признали вину по связанным с крахом FTX обвинениям. Рассчитывают они на то, что если они не будут сопротивляться и будут свидетельствовать против Сэма Бэнкмана-Фрида, то, возможно, им дадут какую-нибудь условку, либо не так много лет, сколько им светит сейчас. Бывшая глава Alameda Research Кэролайн Эллисон и соучредитель FTX Гэри Ван признали свою вину по обвинениям, связанным с крахом бизнес-империи Сэма Бэнкмана-Фрида, и согласились сотрудничать со следствием, что я и предполагал. Эллисон признала себя виновной по 7 пунктам обвинения, включая сговор с целью совершения мошенничества в отношении клиентов FTX, и грозит ей за это до 110 лет лишения свободы. Второй же, Ван, признал вину по 4 пунктам и потенциально может провести в тюрьме 50
60 лет. Это только пункты, по которым они признали вину, но и, может быть, еще будет доказана их вина по пунктам, которые они не признали. Сам же Сэм Бэнкман-Фрид сейчас находится по пути, либо уже находится в США, его экстрадировали с Багамских островов и также будут судить. Сообщается, что это может состояться даже уже сегодня. Что он выдаст на суде, неизвестно. Возможно, он начнет сейчас тоже так же рассказывать всякие интересные штуки, как те двое заговорили, так и этот сейчас будет. Если же он начнет обвинять, например, Binance в каких-нибудь махинациях, либо еще кого-то, то это может негативно отразиться на битке. Что же касается денег, то вот депутаты от Демократической партии заявили, что они намерены вернуть $3 миллиона. Те деньги, которые были им как бы пожертвованы Сэмом Бэнкманом-Фридом. В статье расписывается, как все это случилось, но заявление вынесено в заголовок, и, надеюсь, так они и поступят. Эти средства должны быть направлены пострадавшей стороне. В Твиттере появились виджеты графиков биткоина и эфириум. Разработчики Twitter добавили функцию, которая выводит ценовые графики наиболее популярных криптовалют после того, если вы ввели в поисковую строку название этой криптовалюты. Да, это прикольно, можно будет сразу увидеть стоимость крипты, но это можно потенциально использовать и для пампа других монет. Я прямо предчувствую, что когда такой функционал появится, например, для Dogecoin, либо для какой-нибудь другой собачьей монеты, на таких монетах сразу можно будет наблюдать памп. То есть можно без заявления просто добавить в код небольшое изменение, и это породит сразу множество слухов. Но фишка неплохая. А вот эта новость потенциально плохая и для Ripple. SEC квалифицировал utility токен FTX как ценную бумагу. Токен FTT скам-биржи FTX признана ценной бумагой. Напомню, что сейчас идет судебное разбирательство SEC против Ripple, чтобы признать токен XRP ценной бумагой. FTX с момента выпуска предлагала продавать FTT в качестве инвестиционного контракта и, следовательно, ценной бумаги. Об этом комиссия по ценным бумагам и биржам США SEC заявила в своем иске. Они подали его против SEO Alameda Research Каролайн Эллисон, который, напомню, будет потенциально сидеть 110 лет. И также иск был подан против второго чувака, Гэри Ванга, который также сознался и будет сидеть полтинник. В статье расписывается, какой плохой FTT, почему он ценная бумага. Это все прекрасно, но напомню, что в США прецедентное право. И это уже второй случай, когда SEC побеждает и признает какой-либо токен ценной бумагой. Ранее я рассказывал об этом токене, кроме FTT, который признали ценной бумагой, в своем видосе. Сейчас я не вспомню, какой-то не особо известный токен, но это достаточно стрёмно для Ripple. То есть уже 2 из 2 решения в пользу SEC. Потенциально и Ripple также можно будет признать ценной бумагой, если их адвокаты не прекратят стараться и бороться, доказывая, что Ripple не ценная бумага. Binance присоединяется к исполнительному комитету американской лоббистской группы. Данная криптобиржа будет участвовать в разработке нормативно-правовой базы для крипты. Binance присоединится к исполнительному комитету Палаты цифровой торговли американской лоббистской группы индустрии блокчейнов. К ним уже присоединились такие компашки, как Visa, Deloitte, а также Circle и OKCoin. Новость двоякая. С одной стороны, хорошо, когда тот, кто является лидером рынка, занимается и созданием нормативно-правовой базы крипты. А с другой стороны, плохо, что они начали, можно так сказать, быть ближе к властям, как это делал, например, FTX. Они также старались угодить властям, топили за регуляцию, донатили обеим политическим партиям в США. Что из этого получилось? Получилось из этого множество уголовных дел и скам самой биржи. Не утверждаю, что с Binance будет подобное же, но на новость можно посмотреть с двух сторон. Теперь посмотрим, что у нас происходит на графике, включаем разметку. В прошлый раз мы находились примерно вот здесь. Предполагал я, что будет продолжена коррекция наверх. В принципе, так и случилось. Сейчас все это дело продолжается, поэтому здесь менять что-либо не имеет смысла. Прогноз здесь еще не отработан и не произошло здесь ничего такого, что могло бы говорить, что нужно здесь как-то его корректировать. Я по-прежнему считаю, что здесь идет коррекция в волне, глобальной волне 2. После сформировавшегося импульса зона отмечена. Мы ее, кстати, даже уже коснулись один раз и сразу же откупились вниз, что подтверждает тот факт, что здесь стоят лимитки, и в дальнейшем, если мы будем показывать рост, здесь будет сложно как-то сильно вырасти. Поэтому здесь я предполагаю, что будет еще один заход наверх, как раз таки с формированием трехволновой структуры в волне B и затем падение в волне C, которая, напомню, не должна будет пробивать вот этот лой в
15460, лой, образованный 21 ноября. По эфириуму продолжается формирование волны B. Давайте, кстати, рисунок этот уберу, а то он мешает. И на биткоине уберу, оставлю только вот эти тонкие линии. По эфириуму аналогичная ситуация, мы приблизились к вот этой скользяшке средней, она совпадает с нижней гранью оптимальной зоны для коррекции, но видим также, как от этой зоны пошли большие продажи, большая тень откупная, но падать мы сильно не захотели. Эфириум держится, поэтому заход наверх еще более чем возможен. Также напоминаю, что если мы будем падать после отработки волны B, волна C не должна будет заходить вот за этот лой, который сформировался также 21-22 ноября, примерно на уровне в 1075. Посмотрим, что у нас на рубле происходит. В прошлом видео я смотрел, пошли здесь веселые движения, вышли из боковика долгосрочного и предполагал я здесь, что мы будем расти. Рост продолжился, но зоны пока мы не достигли. Зоны, которые я обозначил, нижняя грань которой это на цене где-то в 75. Но пробили мы середину канала, которая раньше была серьезным таким уровнем сопротивления. В этот раз середина канала в легкую была пройдена. Поэтому данный сценарий с отбоем, я думаю, можно убирать. И основным вариантом я сейчас считаю это рост до верхней грани канала, до расчетной зоны и затем уже коррекцию опять, возможно, даже к середине канала. На этом все. Подписывайтесь на канал, на телегу, регистрируйтесь по ссылке в описании на бирже BitGet. Всем удачной торговли, счастливо!